До редакції телеканалу Жовта річка звертається багато жовтоводців, вже десятки, мабуть, цих звернень. Що е, ще влітку вони подавали заявки на обрізку гілок сухих дерев, але й досі чомусь їх не обрізають. В свій час ми пам'ятаємо, що ви оголошували цю інформацію. У чому зараз справа? Чому не проводиться обрізка гілок дерев? Значить, ну дійсно, да, значить, було заключено двохсторонній договор між, значить. Выконкомом, между ПРЖРЭО и ФОП Лукинчук подрядчиком, который выполнял обрезку деревьев. Значит, было да, много заявок, и, в общем-то, хочу значит, уточнить о том, что значит, обрезку, подрезку, обрезку аварийных деревьев значит, осуществлял ФОП на безоплатной основе. То есть это хорошо для бюджета, мы ни копейки денег из бюджета не тратили, значит, а э, те аварийные деревья, ветки, которые там э, убирались э, подрядчиком, э, значит, он забирал в качестве компенсации. Э, на сегодняшний день, пока эта работа приостановлена, значит, вы знаете, что интенсивно там подрезка велась э, буквально последние месяцы и э, Накопилось много веток во дворах, на улицах, везде-везде. А по условию договора подрядчик должен был вывозить все ветки после выконания орбит. Опять же, скажем так, много жалоб начало следовать от жителей города. И мы пока на сегодняшний день значит, прекратили действие данного договора, пока значит, полностью не ведется порядок в городе по вывозу. Вивезуть це в'ятки, потім далі я думаю, будуть, будуть ці роботи продовжуватися. Отже, цим людям, які подали заявки, варто чекати, що до них все ж таки приїдуть і зріжуть дерева. Я, я думаю, да, але на, на, на ці питання більше вже відвітять нове руководство города.